Да, всем привет, делюсь опытом. Ford Mondeo 3.2.0 TDCi 2003 года. В этой машине заменили мотор. Форсунки были 401, стали 101, они же 401, они же 101. То есть все идентично по наливам. Значит, смотрите, ребят, что здесь ситуация. Форсунки купил человек с мотором. 3 форса я ему сделал. Вот первую, вторую и четвертую. А вот в третьей форсуночке вот такая вот есть коррекция. Минус 1,682. Ну, там она до 1,7 прыгает. И стук в этой форсунке. То есть стучит именно третья форсунка на С, то есть в цилиндре С. С третий цилиндр. Что я делаю? У меня человек отправляет форсунку, я ее ставлю на стенд и вижу вот такую картину маслом. Смотрите. Вот форсунка его первая. Видите, вот EGDR 101Z, Donner 101Z, 14 уже. А мы знаем, что у нас пороговые значения по стенду по мультикам 10 плюс-минус 10. И на динамике у нас от 5 до 60. И вот такой знак вопроса стоит. Видите? То есть с мультиком с этим какие-то вопросы есть. И я делаю форсуночку, сразу еще одну. Вот видите, вот такие идеальненькие данные. 9,9, 38,4. Оригинальный мультипликатор. И когда он ставит эту форсунку, стук пропадает. Коррекцию он мне еще не прислал, но я думаю, там все будет хорошо. Вот. Сынуля здесь бегает у меня. И стук у нас перестал. Вот на этих показаниях. Видите? Вот. То есть, когда вот этот знак вопроса есть, это не просто так. Нужно вот эти вещи, их с ними разбираться. Потому что я встречал, когда вот такая штука, либо модуль, либо мультик. Он уже на подходе. У нас 60 крайняя, тут 42,5. Не знаю, что здесь, но вот здесь именно был стук в этой форсунке. Делюсь с вами опытом конкретным, практическим. Вот я вот вчера этим занимался. В принципе, ребят, все. Всем добра, всего самого хорошего. Запытывайте, потому что каждая машина — это индивидуальность, как и человек. Всем добра.